Слабым беспомощным ребенком родился я в мир, но твой ангел простер свои светлые крылья, охраняя мою колыбель. С тех пор любовь твоя сияет на всех путях моих, чудно руководя меня к свету вечности. Славлю щедрые дары твоего промысла, явленные мне с первого дня и до ныне. Благодарю и взываю со всеми познавшими тебя. Слава тебе, превзавшему меня к жизни, слава тебе, явившему красоту вселенной. Слава тебе, раскрывшему предо мною небо и землю, как великую книгу премудрости. Слава твоей вечности среди мира временного. Слава тебе за тайные явные милости твои. Слава тебе за каждый вздох груди моей. Слава тебе за каждый шаг жизни, за каждое мгновение радости. Слава тебе, Боже, вовеки. Слава тебе, Боже. Господи, хорошо гостить у Тебя, благоухающий воздух, горы, простертые в небо, воды, как беспредельные зеркала, отражающие золото лучей и легкость облаков. Вся природа таинственно шепчется, вся полна ласки, и птицы, и звери носят печать Твоей любви. Благословенна Мать Земля с ее скоротекущей красотой, пробуждающей тоску по вечной отчизне, где в нетленной красоте зовут. Аллилуйя! Аллилуйя! Ты вел нас в эту жизнь, как чарующий рай. Мы увидели небо, как глубокую синюю чашу в лазури, которой звенят птицы. Мы услыхали умиротворяющий шум леса и сладкозвучную музыку вод. Мы ели благоуханные сладкие плоды и душистый мед. Хорошо у тебя на земле, радостно у тебя в гостях. Слава тебе за праздник жизни, слава тебе за благоухание ландышей и роз. Слава тебе за сладостное разнообразие ягод и плодов. Слава тебе за алмазное сияние утренней росы. Слава тебе за свет и улыбку пробуждения. Слава тебе за земную жизнь, предвестницу небесной. Слава тебе, Боже, вовеки. Слава тебе, Боже, вовеки. Силою Духа Святаго обет каждый цветок, тихое веяние аромата, нежность окраски, красота великого в малом, хвала и честь животворящему Богу, простирающему луга, как цветущий ковер, венчающим поля золотом колосьев и лазурью васильков, а души радостью созерцания веселитесь и пойте ему аллилуйя. Как ты прекрасен в торжестве весны, когда воскресает вся тварь, на тысячи ладов радостно взывает к тебе. Ты источник жизни, ты победитель смерти. При свете месяца и пении соловья стоят долины и леса в своих белоснежных подвенечных уборах. Вся земля невеста твоя нас ждет тебя, нетленного жениха. Если ты траву так одеваешь, то как нас преобразишь в будущий век воскресения? Как просветятся наши тела, как засияют души? Слава тебе, изведшему из темноты земли разнообразие красок, вкуса и аромата. Слава тебе за радушие и ласку всей природы твоей. Слава тебе за то, что ты окружил нас тысячами твоих созданий.
Слава Тебе за глубину Твоего разума, впечатленного во всем мире. Слава Тебе, благоговейно целую следы Твоей незримой стопы. Слава Тебе за жившему впереди яркий свет вечной жизни. Слава Тебе за надежду бессмертной нетленной красоты. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Как Ты услаждаешь думающих о Тебе, как животворно Слово Твое святое. Мягче и лее сладостей сота беседа с Тобою окрыляет и живит молитва к Тебе. Каким трепетом-то она наполняется сердце, и как величаво и разумно становится природа и вся жизнь. Где нет Тебя, там пустота, где Ты, там богатство души, там живым потоком изливается песнь. Аллилуйя! Когда на землю сходит закат, когда воцаряется покой вечернего сна, в тишине угасающей огня я вижу чертоги Твои под образом сияющих палат, в облачном сиянии зари. Огонь и пурпур, золото и лазурь пророчески говорят о неизреченной красоте Твоих селений. Таинственно зовут, пойдем к Отцу. Слава Тебе в тихий час вечера. Слава Тебе, излившему миру великий покой. Слава Тебе за прощальный луч заходящего солнца. Слава Тебе за отдых благодатного сна. Слава Тебе за Твою близость во мраке, когда далек весь мир. Слава Тебе за умиленную молитву растроганной души. Слава Тебе за обещанное пробуждение к радости вечного и вечернего дня. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. Не страшны тому бури житейской, у кого в сердце сияет светильник Твоего огня. Кругом непогода и тьма, ужас и вой ветра. А в душе тишина и свет, там тепло и покойно, там Христос, и сердце поет Аллилуйя. Аллилуйя. Я вижу небо Твое, сияющее звездами, о, как Ты богат, сколько у Тебя света. Лучами далеких светил смотрит на меня вечность, я так мал и ничтожен, но со мною Господь, Его любящая десница всюду хранит меня. Слава Тебе за непрестанные заботы обо мне, слава Тебе за промыслительные встречи с людьми, слава Тебе за любовь родных, за преданность друзей, слава Тебе за кротость животных, служащих мне, слава Тебе за светлые минуты моей жизни, слава Тебе за ясные радости сердца, слава Тебе за счастье жить, двигаться и созерцать, слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже. Как Ты велик и близок к мощным движениям грозы, как видна Твоя могучая рука в изгибах ослепительных молний, дивно величие Твое, глаз Господень над полями, и в шуме лесов, глаз Господень в торжестве громов и дождя, глаз Господень над водами многими, хвала Тебе в грохоте от огнедычащих гор, Ты просотрясаешь землю, как одежду, Ты вздымаешь до небес волны морские, хвала смиряющему человеческую гордыню, исторгающему покаянные вопли. Аллилуйя! Аллилуйя! Как молния, когда светит чертоги пира, но после них жалкими кажутся огни светильников, так Ты внезапно блистал в душе моей во время самых сильных радостей жизни. И после молниеносного света Твоего такими бесцветными, темными, призрачными казались они, душа рвалась за Тобою. Слава Тебе, край и предел высочайшей человеческой мечты. Слава Тебе за нашу неутолимую жажду богообщения. Слава Тебе, вдохнувшего в нас неудовлетворенность земным. Слава Тебе, вложившему в нас вечную тоску по небу. Слава Тебе, облегшему нас тончайшими лучами Твоими. Слава Тебе, сокрушившему власть духов тьмы, обрекшему на уничтожение всякое зло. Слава Тебе за откровение Твое, за счастье чувствовать Тебя и жить с Тобою. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже, во веки. В дивном сочетании звуком слышится зов Твой, Ты открываешь нам преддверие грядущего рая.
в мелодичности пения, в гармонических тонах, в высоте музыкальных красот, в блеске художественного творчества. Все истинно прекрасно, могучим под призывом уносит душу к тебе, заставляет восторженно петь «Аллилуйя». Этим Святаго Духа ты озаряешь мысль художников, поэтов, гениев науки, силы и сердца знания, они пророчески постигают законы твои, раскрывая нам бездну творческой премудрости твоей, их дела невольно говорят о тебе. О, как ты велик в своих созданиях! О, как ты велик в человеке! Слава тебе, явившим непостижимый мудрость в законах вселенной! Слава тебе! Вся природа полна знаков твоего бытия. Слава тебе за все открытое нам по благости твоей. Слава тебе за то, что ты сокрыл по мудрости твоей. Слава тебе за гениальность человеческого ума. Слава тебе за животворную силу труда. Слава тебе за огненный язык и вдохновение. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже. Близок ты в одни болезни, ты сам посещаешь больных, ты склоняешься у страдальческого ложа, и сердце беседует с тобою. Ты миром осеняешь душу во время тяжкой скорби и страданий. Ты посылаешь нежданную помощь, ты утешитель, ты любовь, испытующая и спасающая. Тебе поем песню «Аллилуйя». Когда я в детстве первый раз сознательно призвал тебя, ты исполнил мою молитву и душу осенил благоговейным покоем. Тогда я понял, что ты благ и блаженный, прибегающий к тебе. Я стал призывать тебя снова и снова, и ныне зову. Слава тебе, исполняющим во благо желания мои. Слава тебе, бодрствуя на мною день и ночь. Слава тебе, прежде прошение посылающему обилие благ. Слава тебе, врачующему скорби и утраты, целительным течением времени. Слава тебе, с тобой нет безнадежных потерь, ты даруешь всем вечную жизнь. Слава тебе, ты дарил бессмертием все доброе и высокое, обещал нам желанную встречу с умершими. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже. Отчего вся природа таинственно улыбается в дни праздников твоих, отчего тогда в сердце разливается дивная легкость, ни с чем земным несравнимая, и самый воздух алтаря и храма становится светоносным. Это веяние благодати твоей, это отблеск фаворского света, когда небо и земля хвалебно поют «Аллилуйя». Аллилуйя. Когда ты вдохновлял меня служить ближнему, а душу озарял смирением. Тогда один из бесчисленных лучей твоих падал на мое сердце, и оно становилось светоносным, как железо в огне. Я видел твой таинственный неуловимый лик. Слава тебе, преображающему нашу жизнь делами добра. Слава тебе, запечатлевшему несказанную сладость в каждой заповеди твоей. Слава тебе, явно пребывающую там, где благоухает милосердие. Слава тебе, посылающую нам неудачи и скорби, дабы мы были чутки к страданиям других. Слава тебе, положившему великую награду самоценности добра. Слава тебе, приемлющему каждый высокий порыв. Слава тебе, возвысившему любовь превыше всего земного и небесного. Слава тебе, Боже, во веки. Слава тебе, Боже. Разбитое в прах нельзя восстановить, но ты восстанавливаешь тех, у кого истлела совесть. Но ты возвращаешь прежнюю красоту душам безнадежно, потерявшим ее, с тобой нет непоправимого, ты весь любовь. Ты творец и воссоздатель. Тебя хвалим песню «Аллилуйя». Аллилуйя. Боже мой, беды от падения гордого ангела Деницы, спаси меня силою благодати Твоей, не дай мне отпасть от Тебя, не дай забыть все Твои благодеяния и дары, обостри мой слух, дабы во все минуты жизни я слышал Твой таинственный голос и взывал к Тебе вездесущему. Слава Тебе за премыслительное стечение обстоятельств, слава Тебе за благодатные предчувствия, слава Тебе за указание тайного голоса,
Слава Тебе за откровение во сне и наяву, слава Тебе, разрушающему наши неполезные замыслы, слава Тебе, страданиями отрезвляющего нас от угара страстей, слава Тебе, спасительно смиряющему гордыню сердца, слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже. Через ледяную цепь веков я чувствую тепло Твоего божественного дыхания, слышу струящуюся кровь, Ты уже близок. Цепь времени распалась, я вижу Твой крест, Он ради меня, мой дух, прах пред крестом. Здесь торжество любви и спасения, здесь не умолкает вовеки хвала, аллилуйя. Блаженство вкусит вечер во царстве Твоем, Ты уже на земле приобщил меня этого блаженства. Сколько раз Ты простирал мне божественные десницы, тело и кровь Твою, и я, многогрешный, принимал эту святыню и чувствовал Твою любовь несказанную, сверхъестественную. Слава Тебе за непостижимую живительную силу благодати, слава Тебе, возвикшему церковь Твою, как тихое пристанище измученному миру, слава Тебе, возрождающему нас животворящими водами крещения. Слава Тебе, Ты возвращаешь кающимся чистоту непорочных лилий. Слава Тебе, неиссякаемая бездна прощения. Слава Тебе за чашу жизни, за хлеб вечной радости. Слава Тебе, возведшему нас на небо. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже. Раз отражение славы Твоей на лицах умерших, какой неземной красотой и радостью светились они, как воздушные, нематериальные были их черты. Это было торжество достигнутого счастья и покоя. Молчанием они звали к Тебе в час кончины моей. Просвети мою душу зовущую. Аллилуйя! Аллилуйя! Что моя хвала пред Тобой, я не слыхал пений херувимов, это удел высоких душ. Но я знаю, как хвалит Тебя природа. Я созерцал зимой, как в лунном безмолвии вся земля тихо молилась Тебе, облеченная в белую ризу, сияя алмазами снега. Я видел, как радовалось Тебе восходящее солнце, и хоры птиц гремели Тебе хвалу. Я слышал, как таинственно Тебе шумит лес, поют ветры, журчат воды. Как проповедует Тебе хоры светил своим стройным движением в бесконечном пространстве. Что моя хвала? Природа послушна Тебе, а я нет. Но пока живу, я вижу Твою любовь, хочу благодарить, молиться и взывать. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Тебе, возлюбившему нас любовью глубокой, неизмеримой и божественную. Слава Тебе, осеняющим нас светлыми сонными ангелов и святых. Слава Тебе, Всесвятый Отче, заповедавший нам Твое Царство. Слава Тебе, Искупителю Сыне, возродивший нас кровью Своею. Слава Тебе, Святый Душа, животворящая солнце будущего века. Слава Тебе за все, о Троица Божественная, Всеблагая. Слава Тебе, Боже, во веки. Слава Тебе, Боже. Всеблагая и животворящая Троица, прими благодарение за все милости Твои, яви нас достойными Твоих благодеяний. Дабы умножишь веренные нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа своего с победной хвалой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, Всеблагая и Сотворящая Троица, прими благодарение за все милости Твои, яви нас достойными Твоих благодеяний. Дабы умножить вере нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа Твой, Своего, с победной хвалой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Благая же Творящая Троица, прими благодарение за все милости Твои, яви нас достойными Твоих благодеяний. Дабы умножить вере нам таланты, мы вошли в вечную радость Господа своего. С победной хвалой, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слабым, беспомощным ребенком родился я в мир, но Твой ангел простер света и крылья, охраняя мою колыбель.
сих пор любовь Твоя сияет на всех путях моих, чудно руководя меня к свету вечности. Славлю щедро дары Твоего промысла, явленные мне с первого дня и до ныне. Благодарю, взывая со всеми познавшими Тебя. Слава Тебе, призвавшим меня к жизни. Слава Тебе, явившему красоту вселенной. Слава Тебе, раскрывшим предо мной небо и землю, как великую книгу премудрости. Слава Твоей вечности среди мира временного. Слава Тебе за тайные и явные милости Твои. Слава Тебе за каждый вздох груди моей. Слава Тебе за каждый шаг жизни, за каждое мгновение радости. Слава Тебе, Боже, вовеки. Слава Тебе, Боже. Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Он мне. Когда входил Иисус в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали и громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас!» Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал низ к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: не десять ли очистились, где же 9? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника? И сказал ему: встань, иди, вера твоя спасла тебя. Слава тебе, Господи, слава. Молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.